понял, да? Мгм. Фасад кухонный, А там котельная. а там котельная. Это топовое вообще решение. Суперское. Замаскировали дверь за фасадом. Да, действительно, это топовое современное решение, которое мы интегрируем в свои проекты, и за таким фасадом может скрываться гардеробная, личный кабинет, какая-нибудь приватная комната, котельная или другое помещение, которое вы визуально хотите скрыть. И это очень классное современное решение, которое улучшает вашу планировку, поэтому обязательно сохраняйте и применяйте.